Арт-студии Виктории Шкариной и продюсерского центра «Артист». Собственной персоной Виктория Шкарина и шоумен Юрий Леус. Вы знаете, мы приехали сегодня сюда к вам, чтобы зарядить вас хорошим настроением, пожелать вам всего самого прекрасного. Будьте здоровы, будьте счастливы и будьте всегда такими же красивыми и улыбчивыми. Готовы с нами петь? Все слышите? Давайте ручки поднимаем еще. Качаем руками, давайте влево, вправо, влево, вправо, влево, вправо. А чуть прыгай, давайте попрыгаем. Да, все очень умеем! Давайте выше, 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 выше.